Для тех, кто спрашивал, как происходит приемка техники в ремонт. Когда приносят, допустим, ноутбук, выписывается квитанция, где указывается, что человек хочет, примерная цена, в каком комплекте, внешний вид, фамилия, мы ее прикрыли, и номер телефона клиента. Для того, чтобы не перепутать, где что чье, на блок питания клеится полярный скотч с номерком заказа, он соответствует. На аккумуляторную батарею с другой стороны обычно мы тоже клеим наклеечку с этим номером. Если человек оставляет сумку, смотрите, как мы делаем, чтобы не потерять. Вот примерно так, как в аэропортах. Все, малярный скотч прицепил на ручку, никуда не потеряется. Его можно потом положить. У нас есть специально шкафчик, где эти сумки хранятся, и все, никаких проблем не будет. Вот, поэтому вот так вот. Берите себе на вооружение, приходите, починим и ваш ноутбук.